Установили мы в такую веку пусковой подогреватель. Ну, глушитель отпилится, понятно. Вот так это все выглядит. Все это запитано такого бака. Рядом поставили два пульта. Пульт АПЖД. Пульт на автоном. Также можно регулировать вот с такого дистанционного пульта. Поднимать температуру тосола. Для дизелей самое то. Здесь на века свет горит. Здесь все аккуратно проложено. Ни проводов, ничего нету. Компрессор аккуратно стоит, места не занимает.